Журналіста видання Точка опора Максима Данильченко було побито. Про це повідомляє видання 0642 з посиланням на керівника Луганського обласного представництва опору Олексія Кормілецького. І він зараз з нами на зв'язку. Максим, ти нас чуєш? Добро вечір. Добре. Ну, по-перше, як це почуваєш? Вчупию себе добре, да, побалювають місце удару если при касании силовой тополь, но... Сказать, а, а, давай по, -по, по, порядку, щоб, бо ми не знаємо всі, що відбулося в цій ситуації. Розкажи, будь ласка, що з тобою трапилося? Я прийшов для проведення фото фотовідеосйомки на 14 часу, mm -hmm. на мітинг возле здання ЕХСУ. Я також потрапив в ЕХСУ, пройшов контрольно-пропускну пункт і збирався зробити на час фотовідеосйомки. А пошел где-то метров 30 40 от КПП, я достал фотоаппарат. В это время, когда я уже начинал проведение в передосемке, ко мне подошли неизвестные, сказали, что мне нельзя снимать, хватили меня, сказали, что я провокатор, что я погодовец, что я... Ну, начали меня оскорблять разными словами. В это время люди увеличивают и начали меня силы заталкивать. Также, когда вы один из местных меня ударил лицо, удар был талант такие сильные, осталось место, место от Ну, меня в этом коллективе провели контроль на другом, который по этому пункту. Там мне сказали, я пытался сказать, что я журналист, мне не давали не показать свое удостоверение. На пункте уже показали удостоверение, мне сказали, что нужно проходить всем журналистам аккредитацию, а добровольно никому нельзя ничего снимать, только вот разрешение э тех, кто организовывает визит. Только так. И потом мне абсолютно сказали, что если ну, ни в коем случае сюда не заходить, только мы уведомлять нас надо. Я написал заявление милиции, ездили в сняли а что с милицией? Спроси. Максим, привет. Ну скажи только. Привет, ты, Луганск. Привет. Максим, просто ты нас не видишь? У нас в гостях Сергей а, Иванов. А, это Иванов, Сергей. Привет, Максим. Как здоровье? Нормально? Да, нормально. А что милиция? Каким образом милиция реагируют вот на твое избиение? То есть какие-то проводятся следственные действия там или оперативно родственные мероприятия? Вот. Что тебе известно об этом? Как, почему? Потому что милиция у нас не очень себя хорошо зарекомендовала в ряде случаев, связанных с избиениями активистов. Слушай. Так как рядом, правильно сказать, в рядом не было милиционеров, это, я знаю, что там машины стоят в определенных местах. Я пошел в Ленинское РОВД, написал там заявление. Э, мой хитрый транспункт, там, тоже там врач посмотрел. И сказали, ваше заявление будет рассматривать. Да, и вам скажут, вам или позвонят, или вы позвоните и узнаете человека, который этим будет заниматься. Вот что мне сказали. А, а провели э, судмедисследование, то есть дали направление на экспертизу? Я ездил в да, врач посмотрел, написал, расспрашивал меня, что беспокоит. Написали, да, выписку сделали. Ну, я понял. Сказали, Спасибо. Если будет, если будут ухудшение, сказали, тогда обращайтесь еще, раз, будем дополнительно делать. Спасибо, поправляйся, дружище. Спасибо. Максим, вот у меня в руках есть, я Алексей Мацука, у меня в руках есть журнал Репортер называется. И он в последнем выпуске. Я так понимаю, что вы сейчас в городе Луганске находитесь, да? Да, да, да. Да, и вот здесь описано так, что э, в Луганске почти каждый луганчанин в ответ на вопрос, кто стоит на Майдане, отвечает односложно. Фашисты. Вот дословно этот журнал пишет так. Это правда или нет? Нет, конечно, это неправда. Луганский Майдан, как я был, приходит очень много луганчан, в среднем за последние дни 300-400 человек, а на выходные бывает и больше. Так что это те, которые только приходят, и очень много молодежи, а если в интернете, намного, намного больше людей поддерживают. Это а, важно, поэтому... а правый сектор вы видели в Луганске где-нибудь? Есть отдельные действия, но каких-то конкретных действий я именно ничего не видел. Только слухи, которые, которыми пугаются угончат. Приезжают в правосектор, будут массовую провокацию организовывать. Ну это... Хорошо, да. спасибо. Спасибо, держитесь. Спасибо. До свидания.